Дагестанцев. Зрозумійте. Це війна Московського царя. Я буду викладати це відео однозначно. Це війна Московського царя. Ви ж мусульмани. Не харам вам воювати за православного царя на чужій землі. Не харам. Жаль. Жаль. Десакіпнечний. О, служивий! Привет. Сам Алик. Ты мусульманин? Конечно. Алик ассалам! А, Такое одобряю. И привет тоже одобряю. Я не что? понимаю, что, ты говоришь. Говори на ну, общепонятном, пожалуйста, если тебе не трудно. Я, я, же не русский, дядька. А какой? У тебя написано вооруженные силы. Я читать не могу и писать не могу. Но ты же в российских вооруженных силах служишь. Да, да. Ну, это плохо, разговор. Вижу, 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 у вас тоже форма такая. Ну Это да. Что да. за часть? Ну что я, за я в военкомате сижу, я тыловая крыса. А, -а, -а деловая? тыловая А, -а все. Понял. Ну где-то деловая. А да. так как вообще Тяжеловато. Ты где, друг мой? Я в Смоленске. В Смоленске. Я думал, ты за ленточкой. Ты молодой еще? Не, не я, я хотел в Брянске или в Курск. просился? Брянск Курс. А так тут отправляют, да. Ну да, срочников за ленточку отправляют, пока <с очень, <с очень <с ограничено. А, а ты еще да, срочную... Я просился, что-то не отправили вообще. Ты срочную службу несешь? Да, у меня скоро домой. Не будешь контракт подписывать? Не, не хочу. Хотя, ты сам просился, а тем не менее, не хочешь. Нет, срочников тоже отправляют же. Ну, У очень мало, там за был... ленточку мало. Да, служивцы мои там братья мои тоже были. Вот мой родной брат недавно приехал домой. Недавно что? В мае. Он в Курске был. Ну, Курск это Россия. Да. Ну да. Ну, на нашей территории, да. Несут службу, защищаются оружием. Это да. Это да. А ты сам кто? Из с, с какой части России? Ты говоришь, не русский. А чай зачем дядька мне Нет, кажется. я не военную часть имею в виду, я регион имею в виду. Где родился? А, там с Дагестана, с Дагестана. Ты дагестанец, да? Да, да. Ну, я видишь, я тоже живу в России, я тоже не русский, так же как и ты. А, кто вы по нации? Ты удивишься. Ты очень удивишься. Я украинец. О, о как? Ну, серьезно. Ну, я гражданин России. А, мне интересно, а за что это война? Почему? За это что это хороший вопрос, Проливают. Это хорошее вопрос. Слезы матерей, за, за что вообще вот, вот эта война, за что? Их не конфликт нас уменьшивает? Я тебе честно говорю, я э, поначалу я об этом не задумывался как-то. Ну, думал, спецоперация, 2-3 дня, меня в, в сентябре 22-го вернули в армию. Я уже на пенсии был. Ага. Меня вернули в армию, я немного по полям побегал, а потом в военкомат посадили. Я стал задумываться, когда я стал оформлять документы, там, без вести пропавших, погибших, и я стал задумываться, зачем все это. А сказал, я сейчас пока буду... И у меня нет ответа. Просто вот, не знаю почему, у меня самого дядя умер. Погиб Погиб? Вот смотри, дагестанцы. Снайпер в сонную артерию попал. Кто? Если не в сонную, чуть влево или вправо, то он остался бы же. Осколок? Снайпер, снайпер. Снайфер. А снайпер? Ну да. сейчас работа снайпера очень ограничена дронами, честно тебе скажу. А ты да. кто по военно-учетной специальности? Он? Ты ты. Стрелок? Смы... Я вот это не понял. Еще раз. Ну, кем ты служишь? Да, жидовые войска, детка. Че еще, кем служить? Железнодорога? Да, да. Ну, это, Шипалует, тоже... Да, да. это тоже нужное дело, прилетает достаточно часто по вашему брату. Да, ну, вот сейчас на посту стоим, ПВН, тут пост воздушного наблюдения смотрим на небо, что и как. Ну, понятное дело. Бывает, понятно. бывает, бывает прилет. Кому эта война нужна, вопрос хороший. А еще очень хороший вопрос: знаешь, какой? Вот мне украинцу, каково мне украинцу служить в российской армии? Ты можешь себе представить? Да. Ну, представ... Тогда представь ты... себе, что вот завтра началась война. Э... Твою же родину бомбят, и ты тут сидишь и смотришь, как это со Это ужасно. Это, это просто ужасно. У да. меня вообще хоть меня вот заставят на эту войну пойти, я не буду на войну. Ну, присяга, понимаешь, присяга. Куда ж ты денешься? Не, хоть я поеду за новой, я не буду никого стрелять, я просто вот. Так это ну, это кто? Кто тебя просто. спрашивать будет? Ну ты себе представить даже не можешь. Кстати, вашего брата из Дагестана погибает значительно больше, чем москвичей, допустим, или ленинградцы. Честно сказать, большинство дагов все на передке, а хвалят чеченцев. Причем, я тебе скажу, с двух сторон. Ведь с той стороны и дагестанцы, и чеченцы тоже воюют. Большинство все даги. Не, вот ну, есть, я понимаю, но есть на той ну, стороне... да, чеченцы тоже есть. С той стороны, я имею в виду, за Украину, они тоже воюют. И ты знаешь, я когда... Э, ну, попадают у меня э, ребята в плены. Я когда с ним разговариваю, я их понимаю. Они говорят: знаешь что? Они говорят, наша война за Украину это путь к свободе нашего народа. И я им верю. Понял. Это сильные ребята. И, да. Мы и заложник Разговор... Разговаривайте. Ну, пленные ко мне попадают, я же офицер. Понимаешь? Я разговариваю с пленными, я допрашиваю пленных. Мне же нужно понимать их мотивацию, как работать, как э, на, вести борьбу. И нужно ли вести эту борьбу. И я согру зараза, пережал. Ну, дагестанцы, разумеется, это война московского царя. Я буду выкладывать это видео однозначно. Це війна Московського царя. Ви ж мусульмани. Не харам вам воювати за православного царя на чужій землі. Не харам. Жаль. Жаль. Перетиснув. Перетиснув, явно перетиснув. Поїхали далі.